Храп– это многокомпонентная проблема. Нельзя найти какую-то одну единственную причину храпа, поэтому перед тем, как принимать решение, как мы можем помочь пациенту с храпом, необходимо доскональное обследование. Доскональное обследование проводит врач-сомнолог, который сможет диагностировать степень храпа, наличие, отсутствие апноэ, степень нарушения дыхания во сне. И только на основании данных обследований мы можем принять решение, как правильно лечить данного пациента. В первую очередь нам необходимо восстановить носовое дыхание. Храп очень часто возникает на фоне отсутствия правильного, хорошего, полноценного дыхания через нос. И для того, чтобы его восстановить, требуется хирургическое вмешательство, то есть коррекция носовой перегородки, коррекция внутриносовых структур, устранение полипов, если они есть. Но в данном случае при хорошем носовом дыхании мы можем не ликвидировать храп полностью, мы можем исключить апноэ, то есть кратковременные остановки дыхания во сне, но какие-то шумовые реакции могут сохраняться. Дело в том, что храп может создаваться разными отделами глотки, носоглотки. Очень часто храп усугубляется при гипертрофии овуля язычка, который расположен на соединении мягкого неба. При гипертрофии язычка он западает и усугубляет апноэ, и также дает своим колебаниям определенные звуки. То есть помимо коррекции носовой перегородки, подчас нам необходимо уменьшить в размерах, подрезать язычок. Также при достаточно узкой ротоглотке, при гипертрофированных миндалинах у человека могут быть проблемы с апноэ во сне. Но это уже более сложные и тяжелые операции, которые мы делаем, если необходимо, после заключения и консультации сомнолога. Наиболее бесперспективный в отношении коррекции храп – это храп, который возникает из-за проблем в области корня языка, западения корня языка. Если это связано именно с этим состоянием, то в данном случае помочь может СИПАП-терапия, то есть когда воздух во сне подается под напором через специальный прибор. Да, он некрасив, да, возможно, неудобен, но он обеспечивает нормальный полноценный сон и отсутствие гипоксии во сне.